Всем привет, друзья! Вы на канале Life Concept. Сегодня мы находимся в фавелах под названием Россиния. И сегодня мы возьмем интервью одного из, так скажем, местных гидов по фавелам, а местного жителя. Зовут Витер. Витер, очень приятно. Максим, очень приятно. А сейчас мы зададим вопросы касаемо количества населения, примерно какое в фавелах, чем зарабатывают, чем живут местные. И, наверное, первый вопрос. Как давно Виктор занимается своим, так скажем, ремеслом гида? И чем он занимался раньше? Пускай немножко расскажет о его прошлой жизни, чем он занимался, и чем он занимается сейчас, и чем планирует, возможно, в дальнейшем, или его все устраивает в дальнейшем. То есть первый вопрос. Виктор, чем ты сейчас зарабатываешь на жизнь? И нравится ли тебе то, чем ты занимаешься? Чувак, я всегда много работал, да? С самого детства, лет с 10 я начал работать. Начал работать подавальщиком мячей на теннисе. И я работал, кем только не работал. Я работал на пляже, продавал пиво, мороженое, соленые закуски, продавал печенье, собирал банки, играл с мячом на светофоре. Я работал. И профессия, в которой я проработал дольше всего, это мототаксист. Я 19 лет проработал мототаксистом. Даже в начале этого года я все еще работал мототаксистом. И как бы каменщиком тоже. Всегда я работал каменщиком 15 лет, начал где-то в 20 лет помощником. И так учился. И я всегда осваивал много профессий, потому что мне никогда не нравилась работа по найму. Я никогда не соглашался работать целый месяц, чтобы получить минимальную зарплату. Для меня так концы с концами не сходятся. Максимальная зарплата около 1650, я думаю. Не знаю, может быть и меньше. И невозможно выжить на минимальную зарплату. Такого не было. И выжить никогда не получалось. Никогда не получалось прожить на минимальную зарплату. А работая на себя, я всегда зарабатывал больше. Я всегда знал, что буду зарабатывать больше, и я всегда зарабатывал больше, чем моя мама, работая на обычной работе, понимаешь? И мне всегда нравилось работать в мототакси, потому что у меня было больше времени, чтобы осваивать другие профессии и заниматься другими делами. Когда подворачивалась подработка, где я мог заработать больше денег, я брался за нее. Мототакси, я всегда так работал. В мототакси ты работаешь на себя, у тебя нет начальника, нет никого, кто бы заставлял тебя быть там в определенное время, так что я сам строил свой график. И я всегда считал это очень важным, самому устроить свой график, потому что мне всегда нравилось проводить время со своей семьей, со своими детьми, поэтому я очень ценю возможность работать на себя. А как туристический гид я начал в 2018-м, где-то так, до пандемии, благодаря другу, который уже был гидом, но он не был местным, не жил здесь, и поэтому не очень хорошо знал Россинью. Он писал мне, чтобы я привозил туристов в Россинью, а я водил его на экскурсии, был его гидом здесь, в фавеле. И с тех пор мы постоянно снимали, делали контент, и он приезжал все чаще и чаще. И в итоге люди стали обращаться ко мне, чтобы посмотреть Россинью. И так появлялся один, другой, писали мне в личку, в Инстаграме. И, кстати, был типа один в месяц, два, а потом они стали приезжать все чаще, чаще и чаще. Пока я не провел тур с одним ютубером из Новой Зеландии, если не ошибаюсь. Его звали Ник. Он очень популярен на YouTube. У него канал с миллионами подписчиков. И видео стало вирусным. И стало приезжать больше людей, мой Инстаграм стал более заметным. И с тех пор туры стали проходить чаще. А потом я провел тур с другим ютубером из России. Я забыл его имя, но он тоже очень известный. Стас? Да, Стас. Потом я провел тур с еще одним ютубером из России, но его имя я не вспомню, потому что имя очень необычное. И так стало появляться много ютуберов, это дает большую известность. И последним недавно был Рик Клавера, это ютубер из Испании. Его видео получило огромную популярность, и с этого 2023 года, после видео Клавера, я начал жить только за счет туризма. И до всего этого еще есть музыка, ведь я музыкант, я композитор, и моя мечта жить за счет музыки. Но жизнь ведет нас другими путями, да? Я никогда не учился на гида, а сегодня я живу как гид, но моя мечта – жить за счет музыки. И я верю, что благодаря туризму я смогу инвестировать в музыку, чтобы осуществить свою мечту.
Но для меня это очень приятно, иметь возможность жить за счет туризма сегодня. И у меня получается обеспечить лучшие условия для моей семьи, для моих детей, для моей жены, больше помогать дома. И я думаю, что лучшее — это ежедневно знакомиться с новыми людьми. Узнавать их культуру, так же, как люди приезжают, чтобы познакомиться с нашей культурой. Я тоже знакомлюсь с культурой других людей. Я всегда спрашиваю, я любопытный. Я спрашиваю: эй, а как там у вас? Какая там футбольная команда? Кто лучший рэпер, лучший музыкант? И я так каждый день узнаю что-то новое. Так что я уже много знаю об Испании, об Аргентине, много знаю о Чили, о Боливии, о Мексике, потому что у меня есть друзья из Мексики, которые тоже приезжают, из многих мест. У меня много друзей, с которыми я общаюсь ежедневно, которые приезжали много лет назад, и мы поддерживаем связь. И многие уже типа приезжали и возвращались снова с другими друзьями, присылают друзей, чтобы те тоже пошли на тур. Говорят: нет, иди с ним, потому что он... Это доверие, которое очень приятно, когда люди приходят, им нравится, и они отправляют еще друзей, потому что им понравилось. Это признак хорошо сделанной работы, а я всегда стараюсь делать свою работу хорошо. Это знак, что все получается, да? И... Так что сейчас ты счастлив, ты гид? Конечно, очень. Как тут не быть счастливым? Да, раз уж ты заговорил о зарплате. Я хотел спросить о людях, которые живут здесь, в Росинье. Кто они такие, чем они занимаются? Это учителя, водители, рабочие, продавцы. Возможно, кто-то из них занимается своим небольшим бизнесом. Росинья — это очень большая густонаселенная фавела. Сколько людей здесь живет, пожалуйста? Слушай, официально, по переписи, здесь, кажется, 72 тысячи человек, если я не ошибаюсь. Но если посчитать, то легко наберется больше 300 тысяч человек. В России больше 80 тысяч домов. В каждом доме живет от 2 до 8 человек, а то и больше. Я знаю много семей, где в одном доме живут 10, 12, даже 15 человек. И Россия не перестает расти. Каждый день строится новый дом, надстраивается еще один этаж, новая семья приезжает жить сюда, в Россию, какой-нибудь родственник, двоюродный брат, дядя, племянник. И Россия не перестает расти каждый день. Так что невозможно вести точный, правильный подсчет. Но легко больше 300 тысяч. Их будущее. Что же произойдет в дальнейшем? Политика правительства, как известно, направлена на то, чтобы защитить или, возможно, уничтожить. Но возникает вопрос, действительно ли эти меры принимаются для защиты, или же они могут привести к разрушительным последствиям? Правительство. Правительство никогда не будет защитником жителей фавел. Правительство использует фавелу только, чтобы получить голоса. Чтобы продвигать свою политику, но не защищать. Если бы у них было намерение защитить фавелу, данные переписи были бы верными. Было бы не 70 тысяч, а 300 тысяч. Ресурсы выделялись бы на 300 тысяч человек, а не на 70. С этого все и начинается. Но ведь практически невозможно представить себе ситуацию, при которой люди, которые уже долгое время живут здесь, в этом районе Росинья, вдруг просто так взяли бы и сменили свой адрес проживания на какой-то другой район города, согласитесь? Нет, они не будут менять свой адрес, но я считаю, что элита не хочет видеть, как житель фавелы растет, понимаешь? Они не хотят видеть, как парень вроде меня, черный, темнокожий, из фавелы, без особого образования, зарабатывает 1000 реалов в день. 2000 реалов в день, зарабатывают 200 тысяч реалов в месяц. Они не хотят видеть, как парень вроде меня ездит на Феррари. Понимаешь? Вот почему им необходимо держать жителя фавелы в фавеле и делать его все беднее. Какой путь, какой метод для детей выбрать в жизни? Если, например, ребенок хочет быть богатым человеком, не просто богатым, а действительно обеспеченным, успешным, уважаемым в обществе, человеком, который достиг определенных высот, то каким образом ему стоит действовать? Какой путь ему лучше всего выбрать, чтобы прийти к своей цели? Я думаю, Футбол, музыка. все дети мечтают стать футболистами. Нет такого ребенка, мальчика, да, а сегодня и многие девочки тоже, кто не мечтает стать футболистом. Многие мечтают стать артистами, певцами, как я, мечтают стать всемирно известным артистом, потому что трэп и фанк – очень популярные направления в Бразилии, особенно в Рио-де-Жанейро. И это все больше и больше растет. Хип-хоп, движение трэпа и хип-хопа растет с каждым днем. И дети очень мечтают. Однако есть много трудностей, нет инвестиций во многих областях, а то, что есть, этого мало. Образование не самое лучшее. Я считаю, что чтобы добиться лучшего для наших детей, лучшие инвестиции – это учиться, да? Учеба.
много читать, искать знания по максимуму. Потому что я думаю, что оружие человека — это знание, да? Величайшее оружие человека — это знание. Так что нужно всегда учиться больше. Сколько вообще школ здесь, в этом городе Россиния? Есть. Здесь, в России, 6 школ. Да, 6. Есть Абеларду здесь, на Барбозе, есть Сиеп. Напротив Сиеп есть еще одна, я забыл название. Есть Паула Бриту. Все муниципальные организации, например. Все муниципальные. Есть на Паула Брита, есть там, где был клуб, который находился там после 99-го года, теперь уже не существует в прежнем виде. Марао — это теперь современная школа, которая располагается на том же самом месте, где раньше был этот клуб. И есть здесь, в Рейналду де ла Мария, тоже школа. Да, вот эти 6. Они для детей от 5 до 12 лет. Есть также много курсов. Я там прошел курсы бармена и официанта. Почти у каждого ребенка... я забыл сказать про официанта и бармена. Я много лет так работал, даже не помнил уже. Почти у каждого ребенка здесь, в России, есть школа? Да, есть школы. Школ хватает, недостатков в школах нет. Школа есть школы для всех детей, да. И много школ есть поблизости, в Гаве, Сан-Конрадо, Леблоне. И много детских садов тоже для малышей от 9 месяцев до 5 лет. Хотелось бы спросить у Витера по поводу безопасности для туристов. И в конце заключения, все ли его устраивает? В принципе, все, кто не знает фавелу, боятся и опасаются, что окажутся в фавеле, потому что вред, который продается в медиа, это фавелы, но в Рио много опасных фавел, много, немало. В Рио, я думаю, больше 800 фавел, если я не ошибаюсь. Это очень много фавел. Но Россия — это очень-очень-очень туристическая фавела. Я думаю, что сейчас это самая туристическая фавела в Рио. Здесь нет насилия, нет преступности на улице, нет ограблений, нет нападений. Никогда не было. Не было случая, чтобы туриста ограбили. Турист, который ходит с телефоном, с цепочкой, с часами, с кольцом. Типа кто-то на улице, кто-то что-то украл. Нет. Как я уже говорил, я однажды забыл ключ в замке своего мотоцикла. Примерно через 7-10 часов. На улице. Мотоцикл, который стоял на улице. Он весь день стоял на улице с ключом в замке зажигания. Я вернулся, мотоцикл стоял на месте с ключом в замке. Если бы я был в Копакабане, мой мотоцикл бы уже исчез. И у нас есть определенные правила, да? Самое главное и основное правило жизни в фавелах — это не воровать у своих, да? И обязательно уважать всех жителей, уважать туристов, которые приезжают сюда. Уважение — это основа, фундамент жизни фавелы. Мы с самого раннего детства учим людей, которые родились и выросли в фавеле, с самого детства уважать других людей. Учим с малых лет уважать абсолютно всех людей, которые живут на улице, потому что уважение — это основа, это фундамент. И для туристов, я думаю, самое важное правило номер один — это не фотографировать, не снимать видео там, где говорят, что нельзя снимать, где нельзя делать фотографии или видеозаписи. Потому что, несмотря ни на что, это касается не только фавел. И как во всех фавелах Рио-де-Жанейро, я думаю, что и в мире во всех фавелах есть свои вредители, есть бандиты, может быть, кто-то из военных. И в некоторых местах, когда человек будет проходить, он может увидеть такого человека. Это единственное и самое важное правило, которое нужно соблюдать. Не фотографировать и не снимать видео. Всем, друзья, спасибо. Это был Витер. Надеюсь, он ответил на все вопросы, которые интересуют многих. Всем спасибо. С вами был Витер. Спасибо за интервью. Обригадо. Все, друзья. Тамо junto. Все, друзья. Пока. До новых встреч. Cause a nigga looked up. Now you really looked up. Tell me how that shit go. Tell me how that shit go. Now you know you fucked up. Cause a nigga looked up. Now you really looked up. Tell me how that shit go. Tell me how that shit go. Fly. Seen too many niggas switch sides. Getting tired of the dick riding. You lukewarm. I'm John Plays. My shit's fine. Either in the store or I'm getting high. I don't make a lot, but I'm getting by. I know I sin, but